Божого, як є на зомошені були, і дитина в сині різникує, благословіти, Господи, на сім'ї за своїх своїх, по побегора батного, не пам'ятаючи про всі його гріхи, через тебе лісів, не жосіння. Вмірай знайшли за допомогою, відпущення гріхів Його Христа безверна царя і по нашого просимо. Тимур Танірович удашив був для нас, нашим командиром його героїзм, мужність та хоробрість буде для нас всього народу прикладом і символом боротьби. Такого командира, як Тимур, немає, не буде рівних. Схиляємо голову перед тобою, герою. Ти був завжди живим в наших помислах і серцях. І останешся. Слава герою! семьей знали его как доброго, очень ласкового человека, который мог когда обнять, когда поцеловать, а когда и наругать, но за дело. Но он это делал так, что очень чувствовалась его любовь. Мы всегда чувствовали его любовь. И чувствуем даже сейчас. Я познакомился с Тимуром в конце апреля 2014 года. Я приехал в Луганск и увидел честного, искреннего человека, который говорил на русском языке, но любил Украину больше многих. Он не боялся никого, он понимал, что кругом него угрозы, что в Луганске таких, как он, ребят, готовых сражаться за Украину очень немного. Потом было 30, больше 30 дней плена, мы с ним говорили по телефону, я пытался договариваться с террористами, чтобы его обменяли, но они понимали, что если они его обменяют, то они получат серьезного врага. Потом Тимуру удалось бежать из плена. Он принял для себя решение пойти в армию, приехал в Краматорск, не будучи оформленным, ему это было совершенно не важно. И когда командир сказал, что нужно идти на Саур-могилу, что там сейчас тяжелее всего, пошел туда и погиб смертью героев. Я хочу сказать, что несмотря на все бюрократические сложности, все документы, которые необходимы, будут для Тимура и его семьи оформлены. Я как народный депутат прослежу за этим и так будет. Дети Тимура получат образование бесплатное в лучших вузов Украины, как это положено для всех героев, кто отдал свою жизнь за нашу отчизну. Тимур был настоящим украинцем, настоящим героем. К сожалению, лучшие всегда идут вперед и всегда уходят первыми. Слава герою Тимуру Елдашеву!